Пытаются, потому что становится уже негативно. И упятивыми перьями будут равны не только связаны с ветошью, а это должно быть должны править, где находится и человек уплевывает сюда. Человек не заполняет и он не за вас все по да, пальцы не касаются грудной клетки, касаются. Стало уже традицией проводить совместные мероприятия областной организации общества Красного Креста со службой спасения. Темой нашего мероприятия на сегодня было оказать помощь утопающему, как человека спасти так, чтобы не навредить себе, а также как оказать ему помощь, ну, до приезда врачей первую, до врачебную помощь. Принимали участие сестры корабельной, медицинские сестры корабельной районной организации Общества Красного Креста. И представитель нашего отряда, отряда первой помощи, который создан при областной организации. Мы надеемся, что вот сегодняшнее наше мероприятие даст вам знания, пополнит ваши знания, и вы сможете оказать помощь человеку. Сегодня мы рассказывали детям и молодежи, как оказывать первую помощь при утоплении. Также объясняли виды утопления и такую важную тему, как сердечно-легочная реанимация. Дети занимались на манекене. Сначала мы им объяснили, как проводить сердечно-легочную реанимацию, потом они имели возможность попробовать. Наш отряд регулярно занимается просветительской работой среди детей и молодежи. И в случае чрезвычайных ситуаций готов оказывать первую помощь. Ходили соревнования в спорткомплексе Водолей. Мне очень все понравилось, море эмоций. Мы сотрудничали со школой безопасности, ребята все молодцы, все понравилось. Соревнования очень понравились, особенно акватлон. Может быть, буду дальше заниматься. Мне понравилось э, помогать людям, э, доставлять какую-то либо помощь и Ці сорівня дуже допомагають розвиватися і вивчити людей новому. Змагання в Водолії мені дуже сподобались, особливо акватлон це для мене щось нове та цікаве. Також сподобалася естафета. Загалом дуже цікаве. Протягом 6-7 декабря 2014 року проводилися змагання по виду спорту Акватлон. которые были совмещены с соревнованиями школы безопасности, где выступали команды не только Николаевской области, но и команды из других регионов Украины. Хочу отметить, что соревнования прошли на очень высоком уровне, очень большой уровень подготовки. Данный вид соревнований, данный вид, вид спорта позволяет детям на начальном этапе своего развития получить основные навыки безопасности на воде, передать эти навыки своим друзьям, товарищам приобщить к этому своих друзей и знакомых. В целях профилактики гибели людей на воде, в принципе, были организованы данные мероприятия, когда спортсмены по акватлону могли передать свои знания спортсменам и участникам школы безопасности, поделиться опытом, обменяться. Данный вид спорта очень помогает в обеспечении безопасности людей на водных объектах Украины. И несмотря на то, что данный вид спорта относительно молодой, но он приобретает все больше и больше популярность, особенно у подрастающего поколения, так как несет навыки не только плавания, а это и основы безопасности, правила поведения в экстремальных ситуациях, как не дать себе утонуть и самое главное помочь ближнему в случае необходимости оказания ему помощи. Соревнования в это прошли, можно сказать, весело, конструктивно, Ребята получили новые навыки, ребята в эспеке получили навыки работы в подпорте «Патлон», аквадлонисты попробовали себя в эстафетах, в эспеке идеальность. Соревнования преследуют две цели. Это близкая подготовка и здоровье нации, и то, что обеспечить безопасность других людей. Потому что и спортсмены кланисты, и спортсмены это, жизнедеятельности занимаются спасением людей. Сегодня проводятся интереснейшие соревнования по подводным видам спорта. Дети показали хорошие результаты. Отрадно видеть на этих соревнованиях и самых маленьких детей, которые уже в хорошей физической форме. Наша школа Учат детей безопасности на дорогах, но мы неравнодушны и к другим направлениям, поэтому всегда рады оказать поддержку и внимание к подобным мероприятиям. Детям желаю здоровья, успехов и хороших физических результатов.